Так, всем привет! Вот наша капусточка. Дала еще один листочек, пересадил ее в кокосово-почвенную смесь. И вроде здесь она как бы почувствовала себя хорошо. Вот так вот у нас выглядит брокколи. Вот у нас перчики остренькие. Тут их много, нужно просто поискать. Вон там еще один спрятался. Здесь очень много завязей, завязи завезли. Вот этот почему-то плохо хочет развиваться. Этот еще хуже. Вот этот вроде как пытается выжить. Здесь у нас тоже вот перчик. Что у нас тут еще? Вот эти вот уже начинают цвести. Здесь у нас салатик, все еще крапива, авокадо стрельнул снова. И что мы наблюдаем, из междуузлей у нас будут еще расти веточки, вот как вот это. Тут он сверху уже почки все набухли. Такие дела. Тут небольшая подпорочка, потому что он упал. И остальным, чтобы тоже свет не загораживал. Да, ну мята. Как всегда, все хорошо с ней. Ну и вот так вот, наверное, закончим на сегодня. Непонятно, что с ней. Либо горшочек мало, либо что. С капустой брокколи. Вот такие дела. На этом все. Всем привет. Вот такая вот у меня крапива. Итак, тут у нас салатик. Здесь у нас капусточка брокколи. Пытается выжить. Здесь у меня капуста белокочанная. Тоже пытается выжить. Пересадил ее в почвосмесь кокос земля 50 на 50 примерно. Даже дала новый листик после всех обрубленных. Продолжаем перцы. Такие вот перчики острые, примерно 10 сантиметров. Опадают листья, потому что у меня завелся паутинный клещ. Пытаюсь опрыскивать нашатырным спиртом, разведенным 10 на 90, то есть 90% воды, 10% нашатырный спирт. Но что-то не дает особого результата. Вот тут у нас много новых завязей, но они опадают, потому что не выживают из-за паутинного клеща. Опадает много листьев. Вот. Здесь у нас все, что съел у нас паутинный клещ. Перчик. Цветочки. Странно, что одно такое растение страдает особенно сильно от паутинного клеща. Авокадо у нас вообще хорошо пошло. Дало очень много новых листьев. Боковой перестал развиваться. Пошел в рост вот здесь, в основной части стебля. Вот так вот. Вот такие дела. Всем привет. Вот такие вот перчики у нас выросли, уже краснеют. Это вот другой перец. Все поело. Паутинный клещ. Паутинный клещ поел. Итак, здесь вот у нас сидит капусточка. Вроде растет, вроде нет. Все желтое, непонятно почему. Тут тоже перчик. Здесь вот тоже перчик, но что-то плохо ему. Все, листья опадают, желтеют. Ему плохо. Не знаю почему. Авокадо тут вот снова как-то вот выстрелил. Так, убавим. Что-то ярко слишком. Вот так вот. Такой вот изогнутый авокадо.
Классный, большой, мощный. Капуста брокколи чувствует себя нормально. Там вот мята разрослась. Прям кустище. Такие дела. Все, всем привет. Пришла посылочка с ДЭК из Санкт-Петербурга. Здесь у нас должны быть божьи коровки. Если, конечно, они дожили, потому что это уже вторая посылка. Вот, первые они не выжили. Так. Ой, да режь это все. Режь это все. Все лучшее внутри. Да режь просто и все. Главное не руки. Что, живые? Ползают? Живые ползают. Вот это да. Так, ну что. Приехали наши хищники. Ой, даже совокупляются. Не подглядывай, закрой обратно крышку. Так, ну что. Все. Высаживаем. Вот они живые, бегают. Сейчас будем... Нет, не сейчас. Вот они пользуют. Я надеюсь, найдут жратву. Давай, иди сюда. Так, давай ты тогда иди сюда. Они же не кусаются? Не кусаются. Ты испугался? Ну все, давай. Ну. Ну. Ну что ты? Забавненько, конечно. Ну давай, слезай уже, ну, дружок. Давай, вот, на листик. На листик. Как неудобно снимать. Давай. Все? Ну какова красота. Вот ты молодец какой, сель прямо. Вот, давай сюда тоже. Вот сюда вот, давай. Вот, молодец, полетели. Да, все, там кушайте этих тварей. Их вылетело 4 штучки. Сейчас быстренько подберем, соберем. Вот ты, молодец. Нет, давай это. Ну все, вот туда полетел. Все, молодец, почувствовал зелень. И ты иди сюда. Да куда ты улетел? Все, где-то вот здесь сейчас работают трудяги. Перчики у меня уже налились краснотой. Ну вот как-то так имеем перчики.
на данный момент времени. Все, сейчас тут работают хищники, поедят паутиного клеща, и будет все у нас хорошо. Такой натуральный инсектицид. Все, до новых встреч. Ах да, здесь у меня вот посажены мандаринки, 2 штучки. 2 проросли, 3 заплесневела, ну и ладно. Так, здесь вот у нас брокколи, наш авокадо, который очень сильно разросся. Все. Вот такой вот перчик. Вот такой вот перчик сняли мы. Будем пробовать. Итак, ну что, давайте попробуем. Ну, вообще не острый. Вообще. Вообще не острый. Странно. Отрезал еще чуть-чуть. Там, надеюсь, снимается. Смотри, красная точка горит. Отрезал еще чуть-чуть. И прям ощутил нормально. Не очень так остро, но прикольно. В принципе, остроту имеет. Все, оставляем рабочий вариант. Попить воды или молока? Лучше молока. Итак, я съел вот частичку вот этого перчика. Прикольно. Семечки выплюнул. Такой остренький. Интересный вкус. Прям есть вкус. Вот. Решил собрать все остальные, еще 3. Вот. Такие спалятся. Этот, конечно, еще подсох очень сильно. Эти более-менее сочные. Такой уже, конечно, уже начал сохнуть вот снизу. Вот. Это тоже уже начал сохнуть. И вот это тоже уже начал сохнуть прямо вот здесь. Ну, здесь еще более-менее мягкий. Вот такие вот перчики.